Рено, Сумбал или Клио, какая у них разница, хрен поймешь. Клиент жалуется, стучит что-то. О. Ну это не стучит, это мыши шкребутся. Рено, трафик. Во, вот это стучит. Не будемо його далі мучити. Ну тут мы этих мышей погоняем довольно быстро. А вот с этим крокодилом будет похуже. И надолго. Так что так. Загнал я рынушку на яму. Защиту снял. Снял я ремень навесного. Звука нету. Вопрос, что это? Оно происходит только в нагрузке. Сейчас будет долбаться дальше. А я думал, будет легкий испуг. Чтобы долго не париться, снял насос кондиционера и генератора. Генератор я вытянул через эту дырку, кондиционер через низ. Звук создают оба. Но самое больше от кондиционера. Фреона там не было. И бог з ним, не сильно він мені й надо. Бампер на 3 болтах держався. Вернее, на одной клипсе вот тут. И 2 болтика тут. Один слева и справа. Короче, я его, возможно, так само поставлю. А может и хорошо поставлю. Не знаю. Но это генератор. А вот здесь прощелкивает. Вот это больше всего он. Нагрузки хорошо дает. И он так тарахтит у нас. Да, це він. Короче, поменяю тут подшипники и оба тут. Мне не надо, чтобы он через месяц опять проехал. И так вне очереди. Не люблю, когда не запланировано. Все планы менять надо. Подшипник то я снял с компрессора. Но напрасно я его снял. Вот она причина.
Обгонна муфта на генераторе. Ну да и ладно. Ах, кто не ошибается. Все ошибаются. Заменю и там. Все равно заменю его. Звук есть, хватит. Пойдем. Так, вот генератор. Полуразобранный. Ну, все на красавица. Здесь у нас хитрый ключ должен быть. У нас есть вот такая гайка креставрии полуоси. Она как раз сюда ныряет. Вот мы это сделаем ключик. Так, щетка. Жопа, мягко говоря. Подшипник я уже снял. Коллекторам тоже жопа. Вот это я с ним, мабуть, и застряну. Подшипники-то поменять херня. С коллекторами придется позыться немного. Ну то сейчас за нее муфточку. Вымем тот другой подшипник уже. Разделать его и так делать. Мыть будем потом, когда будут запчасти. Ну, вот такой ключик получился у нас. Можно этой стороной вставлять и вот этой. Пока все. Я же его отпустил, конечно. Если что, у нас тут 12-й гранник. Если что, можно сюда его раз откручивать. Короче, универсально. Так, все. Вот она кишки выкинула. Эту сопли вылезли. Ролики уже тут нет ни хрена. И человек говорит внезапно все. Да фиг тут внезапно. Тут уже внезапно только весна приходит. Так, сейчас еще подшипничек вытянем. И звоним клиенту. Радуем его. Не можу таким съемником зацепиться за подшипник. Соскальзывает, блин. Поэтому достал такой набор сепараторных. Надо вот эту шайбу хотя бы снять. Думаю, пойдет. Она больше всего и даже. Редко ее вытягиваю. Но в хозяйстве имеется. Сейчас будем пробовать. Эх, не зацепился. Так, снял. Хорошо сидел, аж погнул ее. Блин, мелочь мозга пара. Сейчас может подшипничек цепимся. В крайнем случае я типа загинаю. Потом выставлю вентиляторы, если не пида. Пришел подшипничек на компрессор. Сейчас будем его прессовать, ставить. Куда вот этот помоем, подраем, приведем в порядок. Сильно грязноватая. Сейчас мы ее будем купать немножко. Покупал я компрессор. Грязную как-то не привык ставить.
оно там на 100 лет не надо. Так, еще почистить надо ручейки. Там грязи не хватает. Вот. И что, при замене этого подшипника как бы тут сложностей никаких нема. Небольшой нюансик при выпрессовке. Вот здесь оно, подшипник завальцованный так точечками. Класс, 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 класс. Их тут, не знаю, штук 10 точно. Можно сломать при выпрессовке вот эти вот перегородки. Мне такие шкивки уже привозили. Вот, с переломанными перегородками. Но оно легко варится полуавтоматом. Як сказати, що привезли, те ми зробили. Сказали, лиш би їздили. Ну і варимо. Нам то що. Клиент всегда прав. Так, а больше тут ничего такого нет. Серьезно. Поэтому как выпрессовываю, у меня наставочка на вот эту есть такая плоская. Его главное сорвать и дальше, чтобы она эти завальцовочки срезал. А дальше он как по маслу выходит. Так, сейчас ее запрессую. Так, ну подшипник я запрессовал и покорнил точечками по старых местах. Пускай будет. Делается оно все тут легко. Дальше он заходит от руки. Почти. Все. Дальше штопорное колечко надо вставить. На сторону не садится. В принципе, все. Проблемка немного только это затянуть. Сейчас подготовлю. Так, ну головка на 13 и приблизительно так.
Все. Хватит. Крутится, крутится. Готово. Так, вставлять я ее буду через низ утоночкой. 4 болта. Вот один, вот два. Вот здесь где-то четвертый под низом должен быть. Там где-то рука выламывается. Вот. Четвертый. Я уже путать с генератором начал. Поставил компрессор, закрутил, затянул. Дальше вот фишечка на электромуфту. Ее надо соединить. И вкинуть два патрубка вот этих алюминиевых. Два болта на 10. Один и вот второй. И все. Готово. Сейчас будем генератор. С генератором трохи похуже. Будем сюда его ставить. Открутим вот эту гидроусилитель, трубку. Иначе он не вылезет. Он не так тяжело сюда ухода. По-другому его не выймешь. Генератор прислали новый. Мне уже легче мыть не надо. Зато на старый не привезли ни якорь старый, ничего. То есть соберу я его так, как он есть. Так, все, начинаем. Вот его сюда пхнем, он не лезет, упирается, а там трубку. Сейчас мы ее ампутируем. Запихнул я ее туда. Конечно, жидкость гидроусилителя это потекла. Ну, это естественно. Я там ковраточку подставил-то. Сейчас немного мы ее промоем, чтобы новый генератор там не вымазать. Короче, прополощем сейчас. И будем его крутить дальше. Так, генератор поставил. Плюсовый там прикрутил, фишку там одел. Надеюсь, это не сильно там не сложно. И ремень навесной я тоже уже поставил. Немного тут морочливо, системка, не подлезешь. Не смертельно. Так, вот если кому надо, вот это насос гидроусилителя, паразитный ролик, генератор, кондиционер, коленвал и натяжной ролик. Все, думаю, все понятно. Вот так-то. Так, все, будем ставить бампер. Эти сопли уже показывать как бы смысла нету. Вообще сейчас уже ничего смысла показывать, но все у нас в ютубе есть. Это мы себе так для коллекции. Так, все, сегодня ее надо отдать.